Как выбрать сопло на полуавтомат? Здесь все очень просто. Понятно, что если у вас горелка 15, то поставить вот такое сопло на него, сами понимаете, вряд ли получится. Или если у вас крепление на резьбе, то заменить его на пружинку тоже вариант не лучше. Следующий момент. Если у вас есть два одинаковых сопла на одну и ту же горелку, то большим ресурсом будет обладать то, которое тяжелее. В нем больше металла, соответственно, большая теплоемкость, больше ресурс. Следующий момент. Цилиндрическое или коническое. Тоже не очень сложно. Если одинаковые выходные диаметры, то коническое сопло будет иметь лучшую форму формирования газовой струи, то есть лучше будет защита. Больше никаких особо преимуществ нет. Ну и в некоторых вариантах коническим соплом удобнее попадать в узкую разделку.